Привет, ребята! Ну вот у нас и последняя заключительная серия про уникальный автобусный парк номер 7, который находится в городе Киеве. В этой серии нам удалось пробраться через подземный переход в административный корпус. Но как только я сюда вышел, я обратил внимание, что что-то не так. Во-первых, открытая дверь в туалет была. И сразу что кинулась в глаза. Это заполненная мусорка, аккуратно так стоящая в углу. Я потом подошел к двери и увидел, что она открытая. То есть сразу стало страшно. Я сразу понял, что тут кто-то есть. То есть тут кто-то обитает, то есть какой-то охранник или смотритель. Я как бы хотел вернуться назад, но решил, что надо идти вперед, просто быть очень аккуратным и очень осторожным. Я понял, что этот человек находится где-то тут на первом этаже. Но здание это большое, семиэтажное, если не ошибаюсь. Поэтому я решил аккуратно, очень тихо осмотреться и подняться наверх по лестнице. Как мы видим, тут, в принципе, все не тронуто. Мы видим лифтовую шахту, по которой ездил лифт. Видим ступеньки. Поднявшись на второй этаж, я проверил дверь, но, к сожалению, эта дверь, конечно, была закрыта. Конечно, было очень страшно, так как э, очень много остекления и получается, когда мы здесь поднимаемся, у нас в принципе э, со всех сторон как бы мы попадаем в поле зрения. Вот. поэтому я аккуратно присматривался, чтобы ну, как бы не спалиться заранее. И когда мы поднялись уже чуть выше, я понял, что вообще я как бы на ладони, поэтому я решил осмотреться, потому что там вдалеке за техникой стояла, то есть похожая как бы на будку охранника. Поэтому я решил взять другую камеру, приблизить и посмотреть, что там вообще делается. Вот. И нету ли там людей или охраны, которая бы могла меня увидеть. Осмотревшись, я понял, что все чисто и можно продолжать подниматься вверх. Но как только я поднял голову, я увидел, что все заварено и прохода там нет. Поэтому я не стал там что-то еще искать и понял, что нужно возвращаться назад и пытаться каким-то образом осмотреть первый этаж. Пока не вернулся охранник или пока его нет. Но, конечно, страх был, что мы наткнемся на него. Если там есть человек, мы могли спокойно сейчас выйти с этого здания, а он нам будет идти навстречу. И как бы мы наткнемся. Но слава богу, мы вышли пока никого не увидели. Конечно, шли очень тихо. Очень тихо и прислушивались Каждому Шороху и каждому звуку. Вот. Когда мы вышли вот сюда, то есть как бы центральная проходная. Тут как бы вообще все не тронуто. Мы увидели то есть, э, фотографии, описания, там разных ДТП, то есть такая доска как бы разной информации, где водители могли ознакомиться и как бы постоянно знать про это, да, и то есть не совершать никаких ошибок в дороге. Вот увидели часы, которые правда стояли, то есть они не шли, то есть не рабочие. Вот. Осмотрелись кругом, когда мы уже подходили туда вот ближе к дороге, уже очень было слышно звук машин проезжающих, но что-то мне подсказывало, что это как бы там проходная, потому что когда-то мы проходили, подходили с другой стороны, и там бы как бы был охранник. И когда я уже буквально подошел к краю поворота вот этого, я услышал, как, услышал какое-то движение, то есть как будто бы человек встал из стульчика и начал идти в нашу сторону. Пришлось очень резко возвращаться назад, очень тихо. Ну и ребята, тихонько-тихонько мы шли, конечно, оглядывались, потому что у меня было такое впечатление, как будто человек стал и начал идти в нашу сторону. И бежать не хотелось, потому что еще больше шума я бы создал. Ну и, и идти медленно, такое чувство, что все равно я создавал какой-то шум. И в любой момент человек мог выйти из-за угла и нас увидеть. Но, к счастью, он сюда не пошел мы аккуратненько, быстренько спустились в наш подземный переход и таким вот образом, скрытно, не спалившись, пошли назад к нашим автобусам. В принципе, в этой части мы уже все автобусы осмотрели, вышли на центральную аллейку, то есть на центральную колонию, э, осмотрелись, чтобы никого не было, и пошли мы в соседние э, корпуса, так как там оказалось еще очень много коммунальной техники, то есть автобусов, э, троллейбусов очень много было, конечно, маршрутов. Поэтому мы пошли смотреть в другой край вот, и осматривать технику. Конечно, очень было страшно, так как места мы видели, то есть, что люди здесь бывают. Вот, Какая-то работа ведется, то есть видно оставленные вещи, роба какие-то бочки с э чем-то, то есть что-то тут люди делают. Вот, поэтому старались очень аккуратно, чтобы ни на кого не наткнуться. Но, конечно, прислушивались. Вот. Э -э -э техника была, конечно, везде. Даже вот в таких вот маленьких закоулочках, в двориках, где, по идее, вообще не должно быть техники. Она, как видим, стояла и там. Вот. Поэтому мы Прошли, да, очень важный момент, много кто спрашивал, много автобусов стоит как без двигателей, так, так. много автобусов стоят и с двигателями, то есть с коробками передач. Вот. Есть автобусы, которые полностью разбарахолены, раскомплектованы, есть такие экземпляры, что как бы вид у них еще более-менее сохранный. Это особенно касается тех автобусов, которые находятся где-то вообще, то есть вдалеке то есть где в труднодоступных местах то есть, этого автобусного парка там и стекла целые и сидушки вот. потом мы прошли в другое здание э -э своего времени это здание еще действовало вот э -э в некоторых блогеров на фотографиях я видел лично что тут еще базировались в свое времени автобусы но сейчас мы видим что эта территория тоже то есть была сделана как гробница автобуса в Богдан. Среди автобусов Богдан мы видели тут и Волга стоит, вот, и троллейбусы ЮМЗ. В общем, очень необычно видеть такое большое количество маршруток до да, автобуса. Вот. Но, но они уже как бы отжили свое время, откатались. Вот, в общем техники на территории очень много, ее практически не сосчитать. Вот, очень много, что под куполом, что на других территориях. Кроме того, ребята, хотел вам еще показать один момент, как мы решили все-таки еще, пос еще посмотреть, как устроена канализация, вот именно под куполом. Ведь вода все равно туда каким-то образом попадает вокруг купола сделаны решетки э, сливой канализации. И куда эта вода уходит, мы решили посмотреть. Но чтобы нам туда пробраться, конечно, нужно было как-то залезть. Осмотревшись кругом, мы вот увидели вот такой вот залаз. Вот, и решили туда пробраться. И получается, что по кругу вот этой колонны находится такие вот специальные трубопроводы, которые идут вглубь как бы краю от колонны к краям идут трубы специальные и находятся решетные канализации. И получается, когда вода стекает вот в эту канализацию, она по трубам стекает к центру вот этой колонны. И вот мы сейчас пробрались в вот эту нишу, получается. Вот эта ниша, она как бы всю воду собирает Вот эти деньги это, конечно, какие-то там не настоящие деньги. Очень много мы их видели на протяжении всего видео. Я не знаю, или может кто-то какой-то клип снимал или откуда они. Ну, такие вот дела. Вот так вот оттуда получается идет вода. И как мы видим, через каждые 2-3 метра вот, идут такие вот трубопроводы откуда поступает вода. Но вода поступает активно, особенно сейчас. Это видно по намолу, который образовался за эти все годы. И по этой вот, э, помещению, в котором мы сейчас идем. Да, и видно, что с трубопроводов прямо в нашу сторону идет очень большой намол. В некоторых местах мы видим очень аварийные э, плиты. В некоторых местах, да, они закрыты то есть железом. Ну, как мы видим, потихоньку некоторые конструкции начинают рушиться и приходить неводность. Поэтому нужно быть очень аккуратным, смотреть куда сдавать, смотреть под чем и и идешь, потому что можно либо провалиться где-то вниз, либо что-то может упасть на тебя. Вот тут очень хорошо видно как бы да, э, во время дождей активно сюда вот стекает, образовался такой вот намол из песка. Вот. И как мы видим, между прочим, некоторые вот там шахты, они вообще как бы идут завалены. То есть тоже пришли, пришли в негодность и в некоторых местах завалено. И как мы видим, вот тут конструкции сверху, в некоторых местах они как бы усилены, ремонтировались когда-то, в некоторых местах перекрыты. А в некоторых местах они вообще как бы в аварийном состоянии. Поэтому осмотревшись, мы решили общем, вернуться назад. Вернуться назад. Тут получается у нас тупик. тут, я так понимаю, ребята сюда стекалась вся канализация наверное, трубы, водопровод э, то есть система вентиляции мы видим Вообще, ребята, очень уникальный этот подземный комплекс под автобусным парком. Очень много в себе он как бы совмещает и инженерные сооружения, водопровод, канализация, система вентиляции. В общем, очень как бы необычно все сделано, очень интересно. Вот, поэтому я думаю, вам тоже это было интересно посмотреть. Ведь это действительно уникальное здание и Просто поражают масштабы и поражает то, как удалось это все реализовать и сделать таким масштабным и таким как бы уникальным это сооружение. Ребята, ну а мы начинаем собираться домой и будем сейчас пытаться покинуть это легендарное здание, легендарную территорию. Вот которая нам подарила очень много позитивных эмоций которые мы еще долго не забудем так. спасибо вам за внимание так у вот нас получилось посетить э, вот этот автобусный парк это легенда вот. мы то есть ничего не били ничего не ломали нас просто интересовала техника мы аккуратно прыгали тут не скакали очень интересно много чего есть еще посмотреть к сожалению времени мало так что ребята я думаю вам было очень интересно у меня действительно это была мечта мечта здесь побывать жалко что это место потихоньку как бы идет в небытие вот как бы издание само уникальное и, конечно, вот этот весь уникальный вот транспорт, вот эти вот автобусы, и Карусы, Вольво, своего времени это было как бы легенда, они как бы отработали на славу, то есть и на то есть жители города Киева очень оценили это качество этих автобусов, вот, ну, к сожалению, ряды пополняют и техника тут накапливается, так что, в общем, очень понравилось. Так что, ребята, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Я думаю, вам было очень интересно со мной здесь побывать. Вот, ну все, а мы, а мы, в общем, отправляемся в путь. Так что до скорой встречи. Спасибо, что были вместе со мной.